Привіт усім! Я Вікторія Федоренко, і цього разу ми говоримо про життя українців за кордоном із українкою, яка живе за межами нашої рідної України. Вогнем війни розкидані українці по всьому світу, і вони стали не просто свідками війни, вони стали творцями нової історії. Підписуйтесь на мій канал, і ви почуєте розповіді і історії унікальних людей. Доброго дня! Вітаю, пані Алло. Я рада, що сьогодні ми говоримо з вами про непросту ситуацію, яка склалася у вашому житті, тому що ви, як українка, вирішили все ж таки присвятити своє життя тій Україні, яка зараз бореться, яка зараз перемагає, яка зараз намагається вийти з війни. У чому полягає оце ваше служіння Україні? І що ви робите там за кордоном? Як це трапилось? Так а, ну почну свою історію спочатку. Я перейду на російську мову, бо виїхала з України дуже, дуже давно, у 1998 році. А, ніколи на честі мови не розмовляла, тільки на суржику, так що вибачаюсь. А, значить, я родом із Кишиньова, я молдавська українка. Вот. Кожне літо їздила до своєї бабушки в українське село. Значит, ну вот как бы украинский язык, ну вот такой суржик, нечистый украинский язык был моим первым языком, который я вообще познала. Вот когда начались неприятности в Молдове, я была на третьем курсе, нам сообщили, что с, со следующего учебного года мы переходим только на румынский язык. Ну и в связи с этим я решила продолжить свое обучение в Одессе, в Одесском университете на факультете романо-германская филология. Я преподаватель французского и испанского. Вот, и, а, значит, там, на, на, ну как бы в университете познакомилась со своим супругом. И э, проросла корнями в, в, в Одессе, можно так сказать. Перепрошу, сколько э, мов сейчас вы можете э, выкладывать? Наша семья такая, мы на разных языках разговариваем. Ну, это, в принципе, норма. Ну, украинский чистый у меня. А испанский у нас тут хоть много людей из Мексики и на испанском говорят, но я, честно говоря, на нем не очень. Uh, хоть он у меня в дипломе числится, но я на нем не преподавала. Вот uh, французский язык, да, я учитель французского, ну и английский, соответственно, приехав сюда в страну, пришлось выучить язык с нуля, uh -huh. и преподавала здесь и в государственных, и в частных школах. Тобто можна собі окреслити, що це для вас життя було з певними труднощами, але воно було ну, більш-менш спокійне, тому що не було війни, не було ситуації, коли потрібно е, брати речі і тікати. Ви переїхали і намагалися інтегруватись, і коли відбулася ота метаморфоза, ота трансформація, що трапилось у вашому житті, коли ви стали жити по-іншому? Ви маєте на увазі війну? І війну, і зустріч з вашими наставниками? Так. А, до того, що коли почалася війна, я пам'ятаю, що це було а, чи перше, чи друге, я на російську перейду, було 1 чи 2 января, начала року. І у мене в голову вот мисли такі: війна, війна, війна. Я утром просипаюсь, і мені як вот речитативом прямо це йде: війна, війна, війна. И я не могла понять, что такое. Думаю, еще ну какие глупости, ну о чем вообще речь, какая война. Думала, может быть, это что-то из какой-то песни я где-то услышала, но, но не поняла. И когда вот это все произошло, как снег на голову, всем мы не могли в это поверить практически, и мы поняли, что нам со своей стороны надо тоже что-то делать. Что мы могли делать? Мы могли помогать материально. А насколько могли, и я поняла: чтобы слать э, в Украину на ЗСУ крупные суммы, э, мне нужно что-то дополнительно делать. А именно, я стала печь торты в огромных количествах. Мы загружали мини-вен полный разной едой: 10-литровая кастрюля вареников, 10-литровая кастрюля голубцов куча тортов в заморозку ставила, чтобы в течение недели это можно было. И вот я вообще владелеца детского сада частного у меня на дому, и в промежутках детки на обед спят, я, значит, что-то готовлю. Какие-то салатики режу, что-то там, овощи отварю. В общем, готовлюсь. Вечерами коржики выпекала. Ну, вот так вот в промежутках между работой что-то делала. И в конце недели мы с мужем загружали полную машину и ехали в парк, и там продавали. И так приятно было, когда после второго-третьего раза я, мы приехали, смотрим, такая длинная очередь стоит. Ну вот длинная-длинная, как в музей. Да, и я еще так удивилась, спрашиваю у наших друзей, а кто это, а что это? Ой, так много людей, они говорят, они все стоят, тебя ждут. Все хотели по тортику, все хотели что-то, и все понимали, для чего это делается. И такая поддержка была, и такое тепло, и так было приятно. У нас девчата до сих пор это делают, у меня, к сожалению, времени на это не осталось, но все равно помогаем. И Большие посылки э, пересылали в Украину э, по просьбе Софии Михайловны в Коростень. Э, Там у меня подруга Наденька есть, которая занимается этими вопросами. Сейчас я просто ей перечисляю деньги, либо мои э, клиенты перечисляют деньги ей туда, и она распоряжается этими средствами на нужды семей, у кого затрудненное материальное положение, какие-то вещи покупают, какую-то утварь в дом, еду, там рождественские подарки, в общем, все такое. Я очень рада, что А удається це робити до сих пор українцям зараз за кордоном не солодко. всі намагаються спасти дітей, захистити своїх онуків. І як їм виживати, що ви вважаєте? Що це що це відбувається? Як людям захиститись від депресії, від того, що дуже багато самогубств, дуже багато ситуацій непростих, які психологи не можуть вирішити, чи соціальні працівники, що це відбувається з людьми, як їм допомогти, також. Стандартная ситуация, через которую проходят все люди, когда переезжают за границу. В моем случае, конечно, это несколько иначе, поскольку мы э, запланированно выехали сюда по контракту супруга. У него был контракт, мы выехали, ну, и постепенно контракт продлевали потом мы получили э, право на жительство в Америке, гражданство. Вот, мой случай другой, но тоже пришлось э, нахлебаться. А, нас же здесь не ждут с распростертыми руками. Те, кто выехал за границу, все это прекрасно понимают. И, к сожалению, а, конфетти из долларов на голову не падает. Надо как-то а, зарабатывать. И люди переживают, потому что, живя в своей родной стране, уже какой-то уклад жизненный, недвижимость, а, какие-то планы на будущее были профессия, почет, уважение, а выехали за границу, они понимают, что они не могут применить свои навыки, они не могут делать то, что делали свою всю сознательную жизнь, у них они живут не в тех условиях, в которых они привыкли жить, как и жилищные условия, так и окружающая среда, потому что менталитет у людей разный. Они совершенно разные, они нас не понимают, это правда. Приходится как-то приспосабливаться, приходится как-то выживать. И я очень сочувствую таким людям. Сама через это прошла э, сложное время. А, что могу сказать? А, пожалуйста, не отчаивайтесь. Вот те знания, которые пришли мне и с которыми я поделилась с вами, а именно кодами, а, делитесь ими, пожалуйста. Значит, кто имеет право а, раздать коды бесплатно? Не у всех есть возможность эти коды приобрести, поскольку а, каждая книжечка стоит ну, там, достаточно дорого. И а, если есть действующие активные учителя, не в отпуске, не на пенсии, также действующие активные а, врачи не психологи, не психиатры, мне говорят, но не косметологи а, то есть те врачи, которые м, в данный момент активно помогают людям. По профессии понимаете эти люди приобретя книжку с кодами могут ею поделиться с безграничным количеством людей просто безграничным количеством людей но при этом коды надо обязательно активировать на конкретных людей имя фамилия имя фамилия то есть допустим к вам обращается человек вы доктор или учитель, и у вас есть книжка с кодами, одна из. Не имеет значения, сколько книг, какая. И вас просят, дайте, пожалуйста, код вот такой-то, такой-то, такой-то. Вы можете дать этот код. Или вы можете а, не в электронном виде, а можно с телефона сфотографировать, послать это все. Мне говорят, а, я не имею права их а, в электронном виде передавать. Должна быть только физическая книжечка, которую в ручках можно потрогать поддержать. А, и вы сбрасываете этим людям определенные коды. При этом обязательно спрашивайте, на кого эти коды активировать. И они будут активированы только на тех, на кого было замолвление Только так это работает. Если вдруг еще какой-то э, товарищ хочет присоединиться, и вы его не активировали, на этого товарища коды работать не будут. Поэтому а, нужно будет немножко, ну, извините за слово, заморочиться как одной, так и другой стороне. Одной стороне составить список всех желающих, на кого нужно читать коды, а э, со стороны учителя или, или м, доктора нужно будет заморочиться этот список прочесть и просто сделать установку. Я их активирую, этого достаточно. Почему доктор или учитель? Потому что мои наставники. А, в данном случае сегизмундовцы, которые коды нам дали, а, поставили метку фиолетового цвета на всех действующих учителей и врачей. Это захист, что это за такая метка? На них я не знаю, это, на них какая-то вот энергетическая метка стоит. Это хорошая метка, это бояться не надо. Как мы знаем, фиолетовое, ну, кто-то, может, и не знает, есть фиолетовое пламя сен Да, это только благостные энергии. Вот на них стоит такая метка, я ее вижу, эту метку. Угу. Кстати, на ворах, убийцах, преступниках стоят другие метки. На тех, кто лжет. Тех, кто делает там какие-то очень нехорошие финансовые махинации и все такое прочее. На них стоит коричневая метка. Печать, коричневая печать. Вы а я могу побачить, но я маю на вазе. Вы, вы, вы це бачите, так? Я это вижу, да. Я это вижу. Поэтому мне, мне никакого труда не составляет считать человека. Я вижу глаза человека, мне этого достаточно. Увидеть, просто что это за человек. И а, нужна ему помощь, какого типа, какого рода. Mm -hmm. Добре, а может, как-то эти люди, зная, что у них что-то есть, они могут трансформировать это и позбавиться от этой начала? Обязательно. Обязательно. именно для этого коды были даны. Именно поэтому мне говорят, нельзя сердиться на таких людей. Понимаете? Потому что они просто подвержены на храпистому влиянию темных сил. Как mm -hmm. изменилось ваше жизнь, как изменилось життя вашей семьи, когда вы встретили ваших наставников? Ну, сначала было некоторое недопонимание. Непоразумение а, к... ситуации или в семье? Нет, недопонимали меня, не могли понять, что такое может быть. И э, дети мои говорили, «Мам, мы за тебя переживаем, <laughs> за твой ментальный стан». <laughs> Я говорю, діти, все нормально, все спокійно. Ти уверена в цьому? Ну, от такого роду, так більше нічого. це не тимчасова ситуація ну, в зустріч з вашими наставниками, а що це буде продовжуватися і в майбутньому. І наскільки, от коли вони з вами спілкуються, наскільки їхні плани, і які плани стосовно е, підтримки людей? И планы таковы. Мне сказали, что всю мою оставшуюся жизнь, надеюсь долгую, я буду нести эти знания. Знания текут рекой. Я собираюсь открыть школу угу. по передаче знаний. Знания накапливаются, у меня много записано. На данный момент не имею возможности писать новое что-то в силу обстоятельств. Тут сейчас пока идет концентрация, но на моем канале и на кодах. Пока так. Скоро решим этот вопрос и будем записываться. Еще София Михайловна покойно меня все торопила. Аллочка, давай, давай, давай. Давай скорее открывай школу. Мы уже договорились, это будет академия. Меня взяли в ученицы в Межгалактический союз, в Академию Межгалактического союза. Как это отбылось? Как это отбылось? Вы как можете быть там присутствующим? А, я там, где-то и там, я не присутствую. Я здесь, на земле, но знания текут рекой. А именно, как это проявляется? Я задаю какой-то вопрос, и на этот вопрос идет исчерпывающий ответ. И вы мне его говорят, записываете, или вы его в голове? А, иногда записываю, иногда вот так вот. Я потому, это все, зависит от важности вопроса. Если это вопрос какой-то пространный, то надо посидеть, поработать, потому что идет поток информации, надо записать это все. У меня еще есть книжечка, которая называется "Мои межгалактические друзья" о камнях, о животах. Поскольку мне дают знания, я умею общаться с камнями, с разными и они со мной разговаривают. И я... Были такие записи, я думаю, что, наверное, это все скоро уйдет. На своем канале я буду записывать все наново. Вот, скоро узнаете. Много интересного. Скажіть, будь ласка, які плани в них пода... стосовно подальшої долі України, може, ми ж підтримуємо всіма силами і пришвидшуємо, намагаємось пришвидшити перемогу. Чи говорили вони щось про долю України? Коли вже прийдеться перемога, коли вже ми зможемо вільно дихати на своїй землі? Бо тому що те, що зараз відбувається, ну ще складніше ніж було раніше? А, я ще спрошу, ли я сказати. Об цьому? Мне говорят, могу сказать, размыто. А победа придет тогда, когда будет жара. Вот это мне говорят. А... Это будет 7 лет 25-го руку. Кулы солнце жара. Когда жара. Я пока не могу ничего сказать другого. Не разрешают, угу. чтобы не навредить. А, почему, почему мне коды дали именно для Украины? Угу. Именно для Украины, первой. А, потому что мне сказали, что именно с Украины начинается возрождение. И то, через что сейчас страна проходит, этот ужас. А, есть и другая сторона, оборотная. А, люди пробуждаются при всей скорби, что там происходит. Не хотелось бы, чтобы такой ценой но люди пробуждаются, и только в таком стрессовом состоянии человек способен переосмыслить, что происходит. Это не говорит о том, что э, стране надо было через это пройти, через этот ужас. Нет. Этот ужас был запланирован темными. Светлые на такой не способны. Но как бы вынести какое-то зерно из этой ситуации положительное. Насколько можно вообще об этом говорить? Это то, что люди пробуждаются, это то, что их вибрации повышаются, это то, что люди объединяются. Не, не все равно у кого что происходит. Если раньше а, могли не знать соседа по лестничной клетке, кто, кто живет за стенкой, то сейчас а, того ребенка, который сидит а, в подвале голодный, накормят кусочком а, чего-нибудь вкусненького. Понимаете? То есть мы стали... Мы, я считаю себя их частью, хоть я не нахожусь в данный момент в Украине, я считаю себя частью этой страны. Люди объединились, как одна большая семья. И это не может не радовать. Угу. Чи можем мы еще, если можно, запытать про все-таки відродження Украины? Чи бачите вы це відродження? Чи, чи, чи буде от цей розвиток, про який мріє українська душа? Будет. Будет, будет стоять большая очередь желающих Uh, восстановить страну, uh, будет приезжать много иностранцев и uh, вкладываться в страну. Будет очень много хорошего, очень много хорошего. Вот сейчас этот ужас закончится, уже скоро он закончится. И страна начнет восстанавливаться. И это такой период, когда выявляется, кто есть кто. Тот, кто был где-то там внизу, сидел и копошился, делал свои грязные дела, Не вийде більше так сидіти. Все это постепенно виявляється і буде скрита як нарив. Яким буде майбутнє, от коли кажуть, що не буде взагалі ну, більше таких негативних ситуацій, не буде війн. Чи можуть наставники сказати про майбутнє там, через, наприклад, 10 чи 15 чи 20 років саме для України? А мені говорять, що в Україні більше війни не буде. Не буде. эта страна уже, если раньше это было еще под каким-то сомнением, зависело от многих вещей, то сейчас сомнений никаких нет. И если бы, если бы Украина не справилась с этой задачей, если бы Украина сдалась, то ситуация бы повторилась. Через 10 лет. Mm -hmm. Этого не будет больше. Mm -hmm. Многие начнут возвращаться домой. А будет возрождение, строительство. Бизнес будет восстанавливаться. Все будет хорошо. Щиро дякую, спасибі вам. Чекаємо відродження, чекаємо перемоги нашої країни. Спасибі за те, що допомагаєте, і дуже чекаємо ваших нових звершень, нових кодів, вашої, відкриття вашої академії. І хай все складеться найкращим чином. Спасибі, пані Алло. Дякую. До наступної зустрічі. Як ми бачимо, українці за кордоном стають волонтерами, амбасадорами України, дипломатами, цілителями, місіонерами, підтримують, чим можуть і як можуть Україну. І це не тільки донати, це не тільки матеріальна допомога, це підтримка моральна, яка дає повірити України у незламність наших сердець і нескореність душі. Підписуйтесь на мій. YouTube канал і залишайтесь, дивіться нові програми, тому що ви почуєте тут про унікальні історії українців.